12 июня прошлого года, 19 мы организовались, сформировались и приняли на себя ответственность заняться темой воздуха в городе Рязани, возможно, и в области в то же самое. Наша работа, она заключалась в объединении людей в этом направлении и придании этому вопросу максимального статуса. Этой темой занимается не один-два человека, а тысячи людей. Мы перешли в общение от отписок должностных лиц в прямое общение с правительством Рязанской области и услышали, что эта проблема интересует уже на высоком уровне. Более того, нашу организацию знают уже в других регионах, даже к нам обращаются с определенными советами и просьбами поддержать их в юридическом плане. Мы из общей проблемы, такой обтекаемой, вроде воздух плохой, неплохой, вроде дышим, не дышим, обозначили четкие конкретные задачи и проблемы. То есть это отравляющие вещества, которые наносят угрозу и вред здоровью, и с этим надо обязательно бороться. Люди, если бы нам не помогали, мы бы этого не добились. Мы собирали деньги на экспертизу, мы провели ряд замеров воздуха, получили результаты. Мы определили, какие вещества в воздухе находятся, что именно воняет, потому что наши формальные, так скажем, лаборатории всегда определяют только воздух, и у них всегда все было хорошо, но по факту в воздухе оказались те вещества, которые и не определяются согласно государственному мониторингу. Последнее событие, которое мы видим, встречи, разговоры, мы уже приходим к конкретному техническому решению этого вопроса. Наиболее, наверное, актуальная задача – это поставить под региональный, под наш правительственный контроль эту тему. У нас сейчас разрабатывается совместный проект такого комплексного оперативного мониторинга. Правительство, представители правительства сделали свое предложение совместно с ОНФ, совместно с экспертной группой «Дышим чистым». Мы отрабатываем техническое обеспечение. Надо все подвести комплексно, чтобы это было в документах и чтобы это не вводилось в какие-то там далекие программы. Я могу это лично от себя говорить только, что когда ставится вопрос об ответственности каких-то предприятий, то всегда возникает сигнал сверху, что мол, ребята, надо быть очень внимательным. Но мы создали такую информационную атмосферу, при которой эти вопросы не могут быть просто размазаны, они будут в любом случае решаться, иначе по-любому будет чья-то ответственность, либо это региональная, либо федеральная, или тому подобное. Победим это точно.